Всем привет, друзья! Сегодня на разборе песни Виктора Цоя группы Кино «Стук». Рассмотрим аккорды вступления, куплета, припева и еще раз покажу, как играть бой-галоп. Сначала давайте я еще раз покажу бой-галоп, а потом мы будем его играть и подставлять нужные нам аккорды. Бой-галоп состоит из 3 ударов. Вниз, вверх, вниз. При этом каждый третий удар, который мы играем вниз, должен быть акцентирован. Звучит это следующим образом. Все, что нам нужно делать, играть подряд тройные удары. В идеале, конечно, это делать под метроном, но об этом подробно в отдельном уроке. Сначала нужно освоить тройные удары на медленной скорости. Первый тройной удар мы выполняем так. Играем вниз по верхним струнам, потом немного разворачиваем кисть, играем вверх, снова разворачиваем кисть и играем вниз. Сыграли первый тройной удар. Второй тройной удар мы играем с акцентом. То есть играем верхние струны вниз, потом верхние струны вверх. И третий удар играем с акцентом, задевая нижние струны. Если совместить тройной удар без акцента и тройной удар с акцентом, получится следующий бой. Как только вы понимаете, что этот рисунок вам легко дается, то постепенно увеличиваем скорость. Ну а быстро это звучит так. Ссылка на очень подробный разбор боя-галоп будет в описании. И помните, для начала вам не обязательно его играть идеально. Можете играть криво, косо, хоть как-то. Со временем вы привыкнете ко всем движениям и начнете играть так, как нужно. Сначала вступление. Оно состоит из 2 частей, каждая из которых играется 2 раза. Первая часть звучит так. В ней нам понадобятся аккорды EM, G, D, AM, BM и аккорд А. А во второй части нам понадобятся аккорды EM, G, F диез M, C и C бемоль. Играть мы ее будем следующим образом. В самом начале аккорд С я играл не в такой форме, а зажав барре на 8-м ладу. Здесь уже дело вкуса, играть вы будете так, как вам удобно, я покажу оба варианта. Итак, поехали. Как всегда, учим песню по маленьким отрезкам, потом склеиваем и играем всю песню целиком. Первый аккорд EM. Рисунок боя на аккорде EM будет выглядеть следующим образом. Играем один раз вниз, затем этой же рукой мы ударяем по струнам, но одновременно с этим левой рукой глушим струны. После этого идет тройной удар. И снова глушим струны. Далее нам необходимо переставить пальцы на аккорд G. При этом аккорд EM мы играем 2 раза, а аккорд G всего лишь 1 раз. После того, как мы сделали последний удар вниз по заглушенным струнам на аккорде EM, мы должны сделать тройной удар и в это время переставить пальцы левой руки на аккорд G. То есть вы отпускаете аккорд EM, пока переставляете, играете 2 первых удара, и на акцентный удар вы зажимаете аккорд G. После того, как вы зажали аккорд G, вам нужно сделать еще один удар по заглушенным струнам. И после этого переходим на аккорд D. На нем нужно будет сделать 2 тройных удара.
сыграли аккорд G, заглушили. В момент переставления пальцев левой руки на аккорд D вы точно так же можете играть первые два удара, которые без акцентов, при отжатых пальцах. Но на третий удар, который идет с акцентом, вы уже должны зажать аккорд D. И три последующие удара вы играете с зажатым аккордом D. На третий акцентный удар вы ставите мизинец на третий лад первой струны. Получается следующее. Играем вместе с аккордом G. Теперь давайте сыграем все три аккорда вместе. EM, G и аккорд D. Перематывайте нужный вам кусок несколько раз, поймите, как это играется, попробуйте сыграть сами, сначала медленно, потом быстрее, и в конце концов у вас точно все получится. Продолжаем. После аккорда D мы играем аккорд AM. Он также будет играться тройным ударом. На аккорде D мы ничего не глушим, сыграли 3 раза. Опять играем тройной удар и переставляем на аккорд AM. Здесь то же самое. В момент переставления пальцев левой руки на аккорд AM вам необходимо сыграть 2 первых удара. А потом, когда у нас будет акцент, вы ставите пальцы на аккорд AM левой рукой, а правой играете удар вниз. Теперь играем аккорд D и аккорд AM в связке. Еще раз повторяю, у вас не должно все получаться четко и ровно. Просто играйте, и со временем все получится. Играем с самого начала до аккорда AM. На аккорде AM мы глушим струны и потом еще раз играем. Бой на аккорде AM звучит следующим образом. То есть первые 3 удара мы переставляем, потом глушим, потом еще тройной удар. После аккорда AM нам надо зажать аккорд BM. То же самое. Играем 2 удара и в это время переставляем пальцы. И на удар с акцентом мы должны зажать аккорд BM. На аккорде AM сделали удар вниз при заглушенных струнах. Потом играем 2 раза. В это время мы переставляем, готовим пальцы левой руки к аккорду BM, зажимаем его и играем удар вниз. Давайте сыграем аккорды AM и BM вместе. После аккорда BM мы должны сыграть аккорд А. Они будут вместе звучать следующим образом. Переставляем мы аккорд, когда отжимаем пальцы левой руки. Играем 2 удара в воздухе. Потом зажимаем аккорд А, играем удар с акцентом. И потом следующий тройной удар. Мы глушим левой рукой струны, играем 2 удара. А на третий удар, который идет с акцентом, мы зажимаем, прижимаем струны на аккорде А и играем вниз. Ничего сложного в этом нет, просто отдельно потренируйте этот переход и все удары на аккорде А. Давайте сыграем медленно все аккорды первой части.
быстрее. Первая часть готова. Во второй части практически все аккорды я играю с барре. Или второй вариант с аккордом С на 8-м ладу. Ритмический рисунок правой руки остается таким же, как и в первой части, но просто зажимаем аккорды немного по-другому. Играем аккорд EM. Здесь все без изменений. Играем удар вниз, потом глушим, и потом играем тройной удар. Снова глушим. Далее нам надо зажать аккорд G. Сразу хочу отметить, что играть вторую часть на аккордах с барре совсем не обязательно. Тем более, если они у вас еще не получаются. Просто играем 4 раза на аккордах без барре. А для тех, кто хочет сыграть именно с барре, сейчас я покажу, как это сделать. После аккорда EM нам нужно сыграть аккорд G, но уже с барре. То есть мы играем аккорд EM. Когда мы играем тройной удар, первые два удара мы переставляем, готовим пальцы левой руки к аккорду G. А третий удар, который идет с акцентом, мы уже играем на нем. И потом глушим струны ударом вниз. После того, как мы зажали аккорд G, следующий аккорд будет F диез M. Звучать вместе они будут следующим образом. Аккорд F диез M мы играем следующим образом. Два первых удара глушим. Потом сразу идет аккорд G. То же самое. Два первых глушим. На третий играем аккорд G. Потренируйте отдельно этот участок. Вот как это выглядит вместе. После аккорда G нам нужно сыграть аккорд C. Переход выглядит следующим образом. То же самое. Два первых удара при переставлении глушим, а потом зажимаем аккорд C. То есть аккорд С играем два раза. Потом переставляем на аккорд С бемоль, то есть сдвигаем все пальцы на один лад влево. И потом снова играем аккорды G и F диез M. Тройные удары, два из которых глушим. Играем медленно. И давайте сыграем целиком. Самое сложное и страшное позади. Теперь нам просто остается играть бой-галоп и подставлять аккорды. В куплете у нас всего два аккорда. Это аккорды EM и AM. Так играем два раза и потом переходим на припев. В припеве у нас 4 строчки. Первые 3 мы играем на аккордах G, AM, EM. И так далее. А четвертую строчку мы играем на аккордах AM, D и EM.
Таким образом, если вы более-менее играете вступление, то куплет и припев вы точно сыграете без проблем. Теперь я предлагаю вам взять в руки гитару, и мы сейчас вместе с вами сыграем сначала вступление, потом куплет и припев. Давайте сыграем их по 2 раза медленно. Сначала вступление. В описании к этому видео есть тайм-коды, поэтому, когда в следующий раз будете заниматься, вы просто переходите на нужную минуту и играете вместе со мной. Теперь давайте вместе с вами сыграем куплет медленно. Теперь сыграем припев. 3 строчки играем аккорды G, AM, EM. И на последней строчке мы играем AM, D, EM. Практически у всех авторов на YouTube разборы песни «Стук» немного отличаются друг от друга. Но общая концепция остается неизменной. Здесь уже вы сами должны решить, какой вариант вам больше нравится, и его изучать. На этом наш урок подошел к концу. Надеюсь, я более-менее понятно объяснил, что и как нужно играть. Если у вас остались какие-то вопросы, пожалуйста, пишите их в комментариях, я на все отвечу. Также, пожалуйста, дайте обратную связь. Удобно ли вам было заниматься в формате, когда я в конце урока играю вместе с вами медленно? Полезно это вообще или нет? Ну а если данный урок вам понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. И скоро увидимся. Пока!